свою роботу і наразі ми будемо говорити про онлайн-сервіси, зокрема апі порталу ЄДАТА універсальний інструмент доступу до відкритих даних про публічні фінанси України. Я запрошую безпосередньо тих людей, які промотують цей проект. Добрий день. Меня зовут Юрій Філатов. Я представляю техническую часть команды проекта E-Data. И сегодня я хочу представить вашему вниманию а, новое, наше нововведение, которое мы представляем а, для доступа к открытым данным. А, и хочу рассказать про новые возможности получения информации а, по нашему проекту. Возможно, многие из вас уже видели и знают, что мы в прошлом году запустили портал доступа к публичной информации по расходам государственного бюджета. Любой желающий человек без ограничений может зайти на наш портал spending.gov.ua и получить информацию о том, куда и на что расходуются государственные средства. Портал открытый, не требует никакой регистрации и предоставляет полную информацию о всех транзакциях казначейства по всем субъектам государственной и местной власти и всем распорядителям, которые, которые в принципе имеют доступ к государственным средствам. Портал обладает базовым набором работы с этими данными. Вы можете зайти и посмотреть посмотреть транзакции проведенные, последние, самые большие за последний период, поискать по ЕДРПО отправителя-получателя средств. Все это можно сделать через графический интерфейс. Однако объем данных на данный момент составляет в районе 13 миллионов транзакций, и мы понимаем, что доступ к такому объему данных и его обработка достаточно затруднительны через... Через веб-интерфейс, и поэтому мы предоставляем сегодня новые технические возможности доступа к этой информации посредством технического интерфейса API, о котором я, собственно, и хочу рассказать. Но сначала давайте в двух словах о том, как, как происходит работа сегодня. Вы заходите на портал, вы идете пошук за транзакциями, открывается окно, вы вводите код либо отправителя, либо получателя средств, которые вы разыскиваете, и получать информацию по, по, по выполненным транзакциям. Сейчас попробуем. Таким образом, вы можете сохранить себе транзакции в Excel, можете, можете с ними работать просто в визуальном виде. Но если вы хотите загрузить достаточно большой объем информации, то вам понадобится некая работа. И она достаточно кропотливая. Мы понимаем, что это сложно для вас. Это создает большую нагрузку на портал для нас. Поэтому мы, мы разработали новый способ получения этой информации. Интерфейс выполнен в виде стандартного для любых веб-служб REST API. Многие веб-разработчики с ним знакомы, и это не составит никаких проблем его использовать. Как это выглядит технически? Технически вы должны обратиться по некому URL, передать параметры, которые, параметры запроса по выбору транзакций, которые вас интересуют, а именно в качестве фильтров вы можете задать Начальную конечную дату можете выбрать регион а, казначейства, где вы хотите поискать ту или иную транзакцию. Также перечислить список ЕДРПО отправителей и, или ЕДРПО получателей. Обязательными в этом списке являются лишь а, ЕДРПО, либо один, либо другой, чтобы вы знали, что вы ищете а, и не создавали себе просто объем данных, которые просто не сможете а, обработать. Таким образом, задав такой запрос и отправив его на сервер, вы получаете все данные по транзакциям, которые вы привыкли видеть через веб-интерфейс. А, здесь будет указано все: и дата проведения платежа, назначение платежа, все, в общем-то, реквизиты, которые вы привыкли видеть в обычной платежке, в обычном банковском документе. А, Однако это только техническая часть. На самом деле мы сделаем несколько больше. Мы разместим обязательно информацию о возможностях использования этого API в прикладном виде, чтобы каждый пользователь мог сделать подобную выборку, не прибегая к глубоким техническим знаниям. И наверняка многие из вас пользовались в том или ином виде программой Microsoft Excel, либо ее онлайн-аналогом в виде Google Docs. И для этого мы сделали а, некую надстройку, которая позволит вам достаточно в, в легком виде, безусловно, это должен быть продвинутый пользователь, но тем не менее получить данные нашего сервиса себе, а, себе на страничку. А, Google Spreadsheets и дальше работать с этой информацией в том виде, в котором вы привыкли работать с обычным Excel. Вся эта информация она будет опубликована на наших, на наших ресурсах в сети Facebook. Смотрите обязательно нашу страничку eData и отдельная информация по, и документация по использованию API расположена у нас на сайте где вы сможете заодно и задать вопросы на форуме и получить все, все, соответствующие ответы. Вот. На сегодня тогда, наверное, в общем информация это вся. Возможно, что есть у вас вопросы. А, чьи испытания? У меня такие запитания есть. Скажите, пожалуйста, в Нарасе сейчас этот портал позволяет, насколько он наполнен актуальной информацией и насколько ну, действительно могут получить все желающие доступ к ну, фактической информации. Потому что вот у нас недавно была ситуация, мы искали информацию по одной из больниц на востоке Украины, и было наше удивление, что оказывается вот объем транзакции составлял за месяц 400 гривен. То есть это идет процесс наполнения этой информации, это вопрос коммуникации с органами государственной власти, местной власти, и ну вот если можете прокомментируйте. Спасибо за вопрос. Безусловно, чем хорош наш портал и чем он выгодно отличается от любых других ресурсов в его отличие состоит в том, что он наполняется вне зависимости от желания той или иной государственной структуры публиковать эти данные. На портале автоматически каждый день передаются все данные из системы казначейств Украины по всем регионам. И это происходит без какого-либо вмешательства или желания, нежелания опубликовать эту информацию. Поэтому вы вы можете зайти на портал, и вы, безусловно, получите весь объем информации по транзакциям, но важно понимать, прошедшим через систему казначейств Украины. Если, если у компании есть какие-то счета, открытые в коммерческих банках или других, они, к сожалению, сюда не попадут. Да? Но за объем операций и транзакций по казначейству вы можете быть уверены, что это полный объем. И он актуальный и своевременный. Скажите, пожалуйста, вот есть ли данные по динамике обращений вот, за информацией на портал? И если можно прокомментировать на динамике, сколько идет обращений в день, какого рода информация? Безусловно, у нас на портале размещается информация двух типов. Первая из них – это транзакции казначейства, о которых я уже сказал. На данный момент их объем в районе 13 миллионов транзакций, начиная с сентября месяца прошлого года. По ним это первый объем информации. Вторая информация – это договора и отчеты субъектов распорядителей государственных средств. По договорам у нас уже тоже достаточно большая база, она перевалила за, за миллион, миллион договоров, к ним тоже есть доступ, но пока что без, без API. Можно зайти и посмотреть. Очень показательным является объем запросов по транзакциям. На прошлой неделе в один из дней у нас было 3,8 миллиона обращений за получением транзакций через систему API. Поэтому мы считаем, что информация достаточно актуальна, интересна и, видимо, Видимо, вызывает интерес у наших активных общественных деятелей. Спасибо большое. Есть ли вопросы еще? Если вопросов нет, я желаю успеха вашему проекту и будем надеяться, что материалы, размещенные на этом портале, будут полезны и использованы не только общественными организациями, но и также обычными людьми, которые смогут, которые наконец-то поймут, что инструмент контроля власти у них, собственно, в руках, и все, что нужно, это иногда заходить на портал и проверять движение средств. Шановные коллеги, наступный брифинг у нас уже за хвилин. Спасибо.